そうですね、毎日毎日無謀な攻撃で1000人近い兵士が、死んでる状態を含めたロシア政府は人命を軽く見すぎでしょうっていう、モネがそれに気づかないはずはないので、そうですね本当に今日の話を含めて多くの人は多分モネオ自身も、佐藤マサルもおそらく全部理解してるだと思います。それを全て理解した上で自分にとってはロシアについてた方がメリットが大きいからそれについてるだけなんですよ。それでもそういう人間はもうどんな社会にもある程度いるわけ。別にね、もう仲間は何人殺されようが、どんだけ正義のない社会になろうが、自分さえ良ければそれでいいんだっていう人は、ある程度いるわけです。否定しようがないんですよ。だから問題なのは、それを信じてしまうような、陰謀論者とか、あるいはロシアにも正義があるとか、そういう人間の方が問題だと思いますよ。あれはね、だって、ただね、現実を見落としないだけだから。だから本当に私ね、今日教えただけでも、その10人の人が暗殺されたんだけれども、さらにその10倍もいるわけなんですよ。で、それね、調べたら一人一人ね、すごく悲惨な出来事ですし、一人一人ね、尊い命を奪われてるわけなのに、それをね、見ようとしないやつすらいるんですよ。だからで、彼らはね、一部、特に陰謀論者は、もう遊び半分でね、そういうロシアを擁護したりとか、変な陰謀論を唱えたりするけど、これはね、その結果としてはどんどんこうやって人が死ぬんですよ。ナワリヌイだけではなくて、こうやってここに書いてあるように一般的な兵士もそうですし、戦争に巻き込まれた民間人もそうですし、だからね、そのね、ロシア擁護っていうのは決してね、その遊びではなくて、本当に一つ一つの発言によってはこうやって実際に人の命を奪われるっていう、自覚をもっと多くの人に持っていただきたいですし、だからそうですね、そういうことです。Несложно предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальностью. Под угрозой без малого все европейские столицы, если наши ракеты встанут в Калининграде, Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага. Конечно, американские базы в Германии, гармии Шпартенкирхен, казармы Патча, Шпангдалем, Рамштайн. Особое внимание Британии, нашему традиционному врагу, так как против нее будет работать значительная часть Северного флота. Под удар Вашингтон ставит не только Лондон, но и Манчестер, Бирмингем, крупнейшую военно-морскую базу Девонпорт, Клайд в Шотландии, где король хранит ядерные ракеты Трайдент, Портсмут и Чатамскую верфь в графстве Кент. Британия в самом уязвимом положении. В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация рухнет. Приезжаешь в Северодонецк, к нему подходят бабушки и спрашивают: «Сынок, вы нас присоединили? Вы нас освободили? От чего, скажите? От еды? От воды? От электричества? От чего вы нас освободили? Вы скажите, а мне, нам стыдно!»